Эмиль, здравствуй. Так, я, надеюсь, отключу. Вот, все. Так, все. Берем вот это. Дальше. Блин, нет. О, там ствол? Ствол ли? А, не, это ручка. А что я ей должен писать? Это мои ручки. Или это вообще для... чтобы открыть что-то? Наверное, чтобы что-то открыть. Я вроде помню, какой мне код говорил друг. Вот этот вроде. И мы получаем... Все, иди сюда. Заходи сюда. Так, он скрываться не хотела. Все. Здесь она... Нет, дверь просто лоу-кик прописывает. Так, Саха. Все, теперь ждем. А я могу открыть? В смысле? Я не могу открыть. Чего? Так ты сначала соберись, что сказать первым. Нет. Я же говорю, никого не было. Так, зайди в комнату свою. Где? Он что, хочет, чтобы я получу секретную концовку? Так, нам нужна помощь Алана будет. Потому что без него нам дадут лоу-кик. С помощью газом. Так. Что у нас тут? Ведро. Окей. Да. Кусачки там. Ага. А без питания никуда? Да? Так, ладно. Так, ключи куда вас девать? А? Вроде. Если он не заходил. Блин, заходил. Я уже все позабывал за секунду. Мили даже. О! А! Я кое-что понял сейчас. Вода. Ведро. И выпью. И нужно чай поставить. Для Валеры. Он у нас прошлый... А куда воду? Алло! Так, ладно. Берем. Ага. Ты чё мне ключи, а? А, ты что, каштай, мудна. Каштай, мудна. Вот, пара отключился. А как питание дать? Для чего вот эта фигня? Будем 3 часа гадать. Так, что у нас есть? Вот эта фигня. Закрыто. Все хорошо. Должно он не заметить нас. В смысле, оно было открыто? Она была открыта. Чё? Не заметил? Реально? Брат, ты
реально не заметил ничего. Какой-то он глупый. Не понял, это как. А, для щитка ключ. Все. Какой там код? Такой? Что это нам даст? Какие суперсилы? Типа... Какого? Быстрее. Все, конечно, хорошо. Но теперь спускайся. Все. Успел. Я успел. Он не должен меня наказывать. Я успел. Я же говорил. Куда? В свою комнату быстро. Все. Откры... Так, ладно. Куда нам эти ключики, а? Куда плоскогубцы мне? Куда мне плоскогубцы нужны? Так. Мне сейчас этот вопрос. Плоскогубцы для чего? Тут ничего нет? Блин. Алло! Плоскогубцы, вы зачем мне? 8701. Япония. Так. Так, все. Давай. 8701. 8701. 8701. 87. 8701. 8701. Какого? Как? Все заново. Я прошел, короче. Сорян, что не включил камеру. Но я все-таки прошел. Наверное, тут мало будет актива. Но если вам понравилось, ставьте лайки и 2 лайка. 3 голова Юджин. То всем пока.